Скажите, у вас там музыка какая-то играет? Могу ли я услышать? Да, Александр. Ага. Да, здравствуйте. Привет. Я смотрю вы при форме. Да ну что, обычный рыбак, рыбак, так сказать. Что вы придумываете? у вас. Все знамения, это, это, это знамение, это знамение. Сама. Это И... все на Все на СВО Идут. Все идут на Св. А в тут это? А как? Родину уже надо защищать. Да подождите, вы сказали, что вы рыбак. Я рыбак, а вы на Сво. Ну я же уже старенький, а вы молодой. Посмотрите, какой вы красивый, такой плодный мужчина. Голос у вас, какой командирский. Так, так может быть, вы пойдете. Я да никуда меня не берут уже. Я пенсионер, ну, что. Рыбаешься. Так вы даже, видимо, не пытались. Я конечно же пытаться? Я вышел по возрасту, так сказать, в тираж. Тираж? Тираж, вы знаете, что такое слово тираж? Да, знаю. Ну, так тираж это, это вот конструкция, которая, которая выполняется постоянно. Так я вышел. Вы, ну так, вы вышли куда? тираж. Ну, да не мне это речь. Посмотрите там, на да? меня и посмотрите вы, на себя. Нет, Красавца, подождите, бойца. Подождите, Что же вы меня отправляете? Подождите, секунду, подождите, вы откуда? Секунду. Вот скажите, вы откуда? Вы, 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 почему, вы почему не там? Так я же вам уже ответил. Так а зачем вы сейчас? Вы не там? Скажите, а вы... Говорите какому-то не, не, незнакомому себе человеку. Да просто вы мне понравились. Того, Понимаете, в чем вы... дело? Понравились как не, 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 человек, как патриот. Я же секунду, вижу, вы же патриот настоящий. Так я смотрю, вы патриот? Я патриот. обычный рыбак, что вы, пенсионер какой-то. Ну так если вы тогда под... рыбак, патриот. А вы, значит, не любите так зачем родину. Зачем вы тогда это затрагиваете? Вы, значит, не любите родину, да? Ну, скажите, вас это должно как-то волновать? Ну да, да, знаете ли, меня волнует, скажите, ну, днем например, все больше люблю свою родину, а и больше. А вы, а, а, вы любите а, кака, свою а какая родину? у вас родина? У меня моя родная. Ну так... а у вас какая? Как, такая же, как у вас, очевидно, судя по вашей а манере вести... вести переговоры, у вас очевидно та же родина. Нет, нет, у вас манера, у вас манера повторения просто какая-то. Да, может у меня другая какая-нибудь родина, как вы думаете? Ну, я не знаю, я вас и спрашиваю по этому поводу. Вот у меня поставили в топ-пик. У меня теперь нет ответа на этот вопрос. Я вообще в ужасе. Не, просто зачем, зачем вы мне говорите, что я что-то должен идти куда Кому-то и что-то там делать. Как-то кому-то. Это в Конституции. Я же вам, это в написано. Говорю, что вам нужно делать? Как не говорите, вы мне прямо сразу сходу и сказали: это вы должны идти, а я нет. Я, я вам буду, я буду вам сидеть в Крыму на, на солнышке, на греться. То, что вы... На то, что вы мне задали, я вам ответил. Так я вам говорю. Не, не, подождите. Не, не, я не, вам ответил. Не, не. А я вам говорю. Я вам не говорю, я вам ответил. Нет, вы мне сказали, а почему вы не, на, не идете на СВО? А, хорошо, почему вы не идете на СВО? Я же вам сказал, я уже старенький. Ну, а, а вы считаете, я молодой такой? Да, я же сразу сказал, я вижу, вы человек молодой, красивый, полный сил. Разве это не а было? А чему взяли свое там может быть не был там? А этого я и не знаю. Это вы мне скажите, были? Ну так а зачем это? Ну вы, вы, а вы получаете. Так, так а вы мне скажите, Вы были? первый раз меня видите, и мне просто говорите, Так вы не мне не просто боюсь. Ну я без матов. Что вы? Я говорю, родину защищать. Зачем же вы матом на родину так? Ну а вы что сделали для этого? Я ни одного матерного слова не сказал. Ну что вы? Ну, извините, это по-моему не мат. Да, мат, мат. Правда, да, Маяковский, ну, исп... Маяковский использовал. но все-таки это. Маяковский матюкался. Маяковский, Есенин, Есенин матюкался, Есенин И матюкался. да, Пушкин, Барков. И вот тем более. Жуковский. Ну, от... Путин. А Путин, что там послужили. Путин матюкается? О чем говорить? Да нет, это что? Путин министры будем матюкаются. Министры, ну, они дебилы. это другой, ну Путин, что ж не добил. Дебилы, дебил, блин. Ну а кто? Ну вспомнил Лаврова, как он сидел на какой-то престан... Да Я помню, я, я, я о чем я говорю: за, за Сергея, не помню, какого-то по отчеству. Как же вы Виктор министры иностранных дел не помните? Ну что вы? Опять-таки. Ну, ничего страшного. Ну я, ладно, я, ладно, а то все. Что хватает, чтобы я должен каждого министра, что ли, помнить? Ну, очень не каждый, это же министр иностранных дел, практически как громбыка. А вы почему так наделись? Вот, на, С рыбалки ну, вот. пришел. Ну а кем вы являетесь? Или да. являлись, Рыбаку. я не знаю. Потому что я вас. Я, я, я понять не имею, кто вы такой. Так и зачем вам оно? Просто собеседник приятный, я надеюсь. Ну, может быть, вы меня обманываете, откуда я знаю. А что вам? Это, вас как это расстроит? Как-то это расстроит? если вы... не я вас обману. Да, а возможно, может быть, и расстрою, Да, я да, вот раз говорит. пять спросил у вас, откуда вы, а вы не говорите. Я говорю, я с Крыма, да, я с Крыма. А я так и сказал. Вот прямо в очках я море увидел в отражении. И вы, и вы говорите, что мы там, ну, не воюем. У меня каждый день над головой там летает. Успокойтесь, все нормально. Я из Белгорода. Поэтому. Тем более у нас все рядом. Все рядом. Да ну как, километров 750 до вас, от нас. Не, я имею в виду, что у меня раньше все просто это понеслось. <связывая> это как-то? Когда это? Ну, вот так вот, как у вас вот началось там два года назад, а у меня это началось там семь лет тому назад. Кто то семь лет назад, не знаю такого, но расскажите мне, мне это неведомо. Что вам Кто-то стрелял танк. по Крыму 7 лет назад. Да, как и по Донбассу, абсолютно верно. Ну, по Донбассу, ладно, знаю, а про Крым. Ну, значит, вы у нас не были в гостях. Бывал. Последний раз врать не стану давненько. Давненько в Крыму. Ну, бывал. Тогда, тогда, не, тогда не задавайте мне такие глупые вопросы, пожалуйста. Хорошо? Ну, я, честно, я не знаю. Ну, как-то мимо меня прошло. А что, были обстрелы Крыма 7 лет назад? Нет, а сейчас я... дня начали. А вы когда в Крым приехали? Я здесь живу уже 41 год. Вам 41 год? Ну, я же ответил уже на, ну, как бы, ну, ну мне неведомо честно, я тогда еще в армии служил. Должен был бы, по идее, знать, согласитесь. Но мне неведомо про семилетней давности обстрела Крыма. Ну, значит, вы, значит, вы не были в Крыму тогда в, этот, в, в, ну, в тот момент. Не был. В Крыму нет. Ну, тогда я, я ничем вам помочь. Не ну, была. так расскажите мне, что прилетало, когда прилетало по Крыму. Ну что, вам трудно рассказать, или это секрет? Нет как, какой секрет? По поводу чего? То, что летает между нами? Семь лет назад по Крыму, то, что летало. То, что между нами летает, мне Конечно. понятно. Ну, а что секрет? Наоборот, об этом надо трубить на каждом углу. Вот как про Донбасс мы так рассказывали. Это, это... Здрасте, Настя. Это 7-летняя... Кому это трубить-то? Ну, про 8 лет бомбили Донбасс. Нужно, Нам нужно, нужно, нужно трубить про Луганск, про Донбасс. Ну а Крым Вы что? Говорите? Крым что, не Россия, что Про, ли? про говорить. А Крым уже все... Про, про это уже все забыли уже дав давно давно Это нехорошо, это неправильно, мне кажется. Я не знаю, ну нет, ну... Наш э -э, Владимирович, он то точно не забыл-то. Вы голосовали. За не нас защищают. Ходили на выборы? Конечно, ходил. Как ты не ходить-то? Ну, как? как Я не ходил. Вот, когда. А почему вы не ходили? Да как, в госпитале? А потому что в гос... в районе, наверное. В госпитале лежал я в это время. Ко мне приходили с урнами. Ну, вам должны были приносить какие-то бюллетени. А я что только что сказал? Ко мне, мне приходили рассылка. с урнами, я сказал. Я сказал, ко мне приходили с урнами. Вы не слышите? Ага, это в каком году это было? Ну, когда позапрошлым выборы были, я уж не помню. Позапрошлым. В каком б... прошлом? О чем вы говорите? Ну, каком? Позапрошлым выборы были. Я в госпитале как раз служил. Я забыл, а ну когда были выборы? Я вас понял, все, ладно, до свидания. Чего вы? Не хотите со мной дальше беседовать? Вот, пожалуйста, вам, друзья, коллаборант, заработник. Э, Особысто. Для выучения. Для выучения компетентными органами. Поехали далее.